Простая женщина подвезла солдата под дождем, а затем услышала стук, который изменил ее жизнь, лил проливной дождь. Такой, что промокал джинсовую ткань насквозь и размывал фары, словно слезы. Грейс Беннет не планировала останавливаться. Она не знала его имени, не спрашивала, что случилось, просто увидела мужчину, который хромал, согнувшись под тяжестью промокшего рюкзака, идущего в одиночестве по извилистой двухполосной дороге за пределами Мейпл-Холлоу. Она могла бы проехать мимо, большинство так бы и поступило, но что-то внутри нее не позволяло забыть увиденное. Силуэт солдата, поглощенный штормовым светом. В памяти эхом отозвался голос ее дочери. «Почему люди идут одни, мама?» И Грейс услышала ответ своего сердца. «Потому что иногда никто не останавливается». Той ночью она остановилась. Она предложила ему чай, одеяло, диван. Она не расспрашивала его историю, просто дала ему место для отдыха. К утру он исчез. Без записки, без прощания, только сложенное полотенце и пурпурное сердце из металла, оставленное возле раковины. Прошли недели, счета накопились, пришли документы о лишении права выкупа заложенного имущества, мир снова стал тихим и тяжелым, пока не раздался стук. И стоящий у двери был не из банка, это была не жалость, это был он, но на этот раз он был не один, и то, что он принес, переписало все, что она думала о доброте, долге и о том, что значит быть замеченной. Грейс Беннет крепко сжимала руль своего старого бирюзового пикапа, щурясь сквозь размытые дворники. Было почти 8 вечера, и она уже должна была быть дома. Мия ждала бы ее с любимым медвежонком и теплым молоком. Но фургон пекарни снова сломался, и Грейс задержалась, чтобы помочь. Она никогда не жаловалась, никогда обогреватель хрипел, никогда свет мигал, никогда счета приходили толще зарплат. Она не жила ради большего, только ради достаточного. Той ночью достаточным казалось теплое одеяло, работающий грузовик и дорога домой. Пока она не увидела его, фигуру, медленно идущую по обочине, сильно хромающую, с рюкзаком, волочащимся за спиной. Грейс затаила дыхание. Часть ее хотела продолжить путь, но всплыл голос отца. «Если больше никто не останавливается, может быть, это потому, что должна остановиться ты». Она плавно нажала на тормоз. Когда она опустила окно, он, наконец, повернулся. Лицо затенено усталостью, неровный шрам тянулся от виска к линии челюсти. «Вы в порядке?» — мягко окликнула она. «Я не ищу неприятностей», — сказал он низким, но контролируемым голосом. «Я и не говорила, что ищете». Они смотрели друг другу в глаза. Незнакомец на незнакомца под проливным дождем. Она толкнула дверь. «Могу подбросить до ворот базы». Он забрался внутрь, грузовик наполнился запахом мокрого брезента и чем-то металлическим. Она заметила выцветшие армейские знаки различия на его рукаве. «Вы служите?» «Служил. Только что уволился». «С честью?» Слабая улыбка промелькнула на его губах. «А разве бывает по-другому?» Они ехали в тишине. На каждом красном свете она замечала больше деталей. Военная стрижка, шрам, спускающийся за ключицы, выглядел одновременно молодым и старым. «Вы местный?» «Просто проезжаю. Пытаюсь добраться до Уилтона. Это больше 20 миль. Пешком». Он пожал плечами. Вариантов было немного. «А как же департамент по делам ветеранов?» Он издал смех без юмора. «Они помогли мне к двери». Когда они добрались до поворота на базу, он не двигался. «У меня нет удостоверения. Потерял бумажник при увольнении. Вы хотите сказать, что вас выпустили без транспорта, без документов?» Я не говорил, что это хорошая система. Слова вырвались прежде, чем она успела их обдумать. «А есть ли у вас где переночевать сегодня?» Он встретил ее взгляд тем настороженным взглядом. «Найду где-нибудь». Я не это спрашивала. 10 минут спустя он сидел за ее кухонным столом, капая на сложенное полотенце. Она подала ему чай, показала, где будет кофе. Мия один раз выглянула из коридора, но Грейс мягко отправила ее обратно в постель. Она не была безрассудной или наивной,
но что-то в молчании этого израненного солдата говорило ей, что он нес больше, чем должен любой незнакомец. Сегодня у нее было место на диване. На следующее утро его не было. Никаких скрипящих половиц, никаких закрывающихся дверей, только слабый запах кофе и сложенное полотенце. И что-то, что заставило ее замереть. Пурпурное сердце возле раковины. Грейс уставилась на него, одной рукой опираясь на столешницу, другой прижав к груди. В конце концов, она завернула его в кухонное полотенце и положила в ящик, рядом с потерянными ключами и радужным рисунком Мии. Она никому не рассказала. Ни Норе, которая стала бы расспрашивать о том, что пустила незнакомца спать на диване. Ни матери, которая задавала бы недобрые вопросы, даже Мии. Она не могла объяснить это. Это была не логика или благотворительность, а что-то другое. Прошло 12 дней. Затем пришло письмо, засунутое в ее почтовый ящик без обратного адреса. Внутри одно предложение печатными буквами. «Вы напомнили мне, что я все еще имею значение. Я найду способ отплатить за это. Л.У.» Она читала его снова и снова, затем сложила в тот же ящик с медалью. Но реальная жизнь не исчезла. Уведомление о лишении права выкупа пришло 4 дня спустя, за 30 дней до того, как дом, который построил ее отец, должен был уйти с молотка. Она пробовала все: двойные смены, продажу маминых украшений, полуночное украшение тортов. Но доброта не оплачивает ипотеку. На работе она все еще улыбалась, наливала кофе, протирала столики. Никто не замечал, потому что Грейс всегда была надежной, сильной, той, кто не просит о помощи. Но в одиночестве на кухне она была не сильной. Она была напугана. Пока не заметила Нора. Ладно, что происходит? Потребовала она после того, как Грейс протерла одну и ту же стойку 3 раза. Грейс поколебалась, затем рассказала ей. Достаточно о Логане, о той ночи, медали, письме, доме. Нора не ахнула и не осудила. Она просто сказала: «Ну, это отстой». Это была самая честная вещь, которую кто-либо сказал за недели. На следующее утро Грейс поехала домой длинной дорогой, проезжая мимо зала ветеранов войн с его самодельным баннером. «Завтрак поддержки ветеранов. Все приглашены». Суббота пришла серая и холодная. Грейс встала рано и пекла. Не потому, что должна была, а потому что это было то, что она все еще умела делать хорошо. В зале она расставляла хлеб на столы, наливала кофе, улыбалась, когда кто-то встречался с ней взглядом. Возле задней части сидел худощавый мужчина, который поднял глаза, когда она собирала его тарелку. «Вы Грейс Беннет, верно? Думаю, вы знаете кого-то, с кем я служил?» Ее сердце забилось быстрее. «Логан». Он кивнул, разворачивая фотографию. 6 мужчин в пустынной форме, один с забинтованным лицом улыбался, несмотря на костыли. Логан. Он прислал это несколько недель назад. Сказал, что встретил кого-то, кто напомнил ему о том, кем он был раньше. Мужчина протянул ей фотографию. «Спасибо, что увидели его. Немногие это делают». Той ночью Грейс прикрепила фотографию над раковиной. Ее не нужно было оформлять. Она просто принадлежала этому месту. 3 недели спустя пришел последний звонок из Кредитного союза. Если что-то кардинально не изменится, они мало что смогут сделать. Грейс повесила трубку, держась за голову. Тем вечером она стояла у окна, наблюдая, как мигает свет на крыльце, размышляя, чего она ждет. В 19:03 раздался стук. Логан Уэллс стоял на ее крыльце, прямой, в полной военной форме, чисто выбритый, уверенный. За ним стояли 2 черных внедорожника. По бокам от него стояли 2 человека в форме. «Добрый вечер, Грейс», — сказал Логан голосом мягче, чем она помнила. Он протянул конверт. «Это давно просрочено, но это только начало». «Что это?» — прошептала она. «Все, о чем вы никогда не просили, но все, чего вы заслуживаете». Капитан Маркс шагнул вперед. «Мисс Беннет, я капитан Стивен Маркс, Армия Соединенных Штатов. Мы здесь от имени программы взаимодействия с ветеранским сообществом». Они сидели вокруг ее кухонного стола. Грейс, Логан, капитан, старший сержант Альварес. Логан заговорил первым.
В ту ночь, когда вы меня подобрали, я был в плохом состоянии, хуже, чем я показывал. Меня выписали из реабилитации. Не потому, что я был готов, а потому что там не было мест. У меня не было документов, денег, некуда было идти». Он помедлил. «В моей сумке была бутылка, моя последняя. Я планировал найти тихое место и исчезнуть». Глаза Грейс наполнились слезами. «Но потом вы остановились. Вы не спрашивали, что я сделал, не вздрогнули от шрамов. Вы обращались со мной как с человеком». Он повернулся к капитану Марксу. «Я написал своему подразделению той же ночью». Капитан Маркс сдвинул документ через стол. Сертификат общественной чести с именем Грейс под печатью армии. Старший сержант Альварес положил второй документ рядом. Грейс прочитала первую строку и почувствовала, как воздух покинул ее легкие. Полное приобретение и прощение ипотечного долга за 178 Орчард-Лейн. Ее дом. Спасен. «Зачем вы это делаете?» — прошептала она. Логан встретил ее взгляд. «Потому что то, что вы сделали, напомнило мне, что тихая доброта все еще существует, и что она важна». Перед уходом Логан положил маленькую бархатную коробочку в ее руку. Внутри была тяжелая серебряная монета, памятная монета с гравировкой. Она не спрашивала, она просто действовала. Той ночью Грейс сидела у окна, пальцы перебирали гладкие края монеты. Сертификат висел над камином, письмо возле раковины. В ящике все еще лежало пурпурное сердце. Дом был в безопасности, но то, что она дала, не было благотворительностью, это было достоинство. И оно вернулось умноженным. Некоторое время все казалось спокойным. Но покой временен, особенно там, где старые документы собирают пыль. Все началось с голосового сообщения от окружных служб. Старый залог на землю ее отца, все за пределами основного строения могло быть востребовано сторонним агентством. Грейс просто позвонила Логану. Кое-что произошло. Он не стал расспрашивать подробности. «Я разберусь с этим». 3 дня спустя мужчина в угольно-сером костюме вошел в окружной офис с федеральными документами. Залог был недействительным, агентство под расследованием. Все закончилось. Когда Грейс получила звонок, она поехала на Старый холм, где ее отец когда-то учил ее заводить заглохшую машину с толкача. Она плакала там, тихо, неопрятно, одна. Позже она позвонила Логану. «Я не знаю, как вас благодарить». «Вы уже поблагодарили. Просто пока не знаете об этом». На следующий день появился еще один конверт. То, что вы выращиваете в тихих местах, однажды накормит кого-то, кого вы никогда не встретите. Под этим одно слово — всегда. Весна пришла тихо. Грейс двигалась по миру по-другому теперь. Не громче, но устойчивее. Первое изменение пришло от сети устойчивости ветеранов. Письмо с просьбой стать общественным советником. Сначала она колебалась. Она не была оратором, не знала терминологии, но она вспомнила Логана, промокшего в ее грузовике. И как все, что она сделала, не отвела взгляд. Может быть, этого было достаточно. Она согласилась. Встречи проводились в переоборудованном транспортном контейнере. Разношерстные стулья, ржавый кофе, тяжелое молчание. Грейс сидела с этим, слушала, говорила, когда у нее было что-то настоящее сказать. Медленно слух распространился. Ветераны начали приходить. Однажды днем Харви сел рядом с ней на парковке. «Раньше я думал, что гражданские не понимают», — сказал он, закуривая сигарету. «Некоторые, наверное, не понимают. Но вам не нужно было понимать. Вы просто появились. Нам нужно больше таких людей». Обратно в Мейпл-Холлоу жизнь стала глубже. На фермерском рынке Грейс поставила табличку «Бесплатные продукты для любого ветерана. Никаких вопросов, никаких ограничений». Логан навещал несколько раз. Всегда с кем-то новым. Тихими людьми, которые восстанавливали заборы, переделывали проводку в курятниках, чинили защелки, словно это была национальная оборона. Одним вечером молодой человек подошел к пекарне. «Вы та женщина, которая помогла Логану Уэллсу». Он протянул ей конверт от двоюродного брата Логана, затем ушел. Внутри последнее письмо Логана. «Я всегда считал, что поле боя определяет нас, но я ошибался. Доброта делает то же самое. Вы не просто подвезли меня.
Вы дали мне разрешение снова жить. Спасибо, что увидели меня, когда я исчезал». Грейс положила его в деревянную коробку с пурпурным сердцем, монетой, всеми напоминаниями о том, что доброта никогда не пропадает даром. Весной она добавила новую табличку в сад. «То, что вы выращиваете в тихих местах, однажды накормит кого-то, кого вы никогда не встретите». И они приходили. Не всегда за едой, но за взглядом в ее глазах, который говорил: «Я вижу вас». В ее день рождения пришла посылка с фотографией в рамке. Логан за трибуной в Вашингтоне. Ее имя проецировалось позади него. Она не спрашивала, она просто действовала. Она повесила ее рядом с кладовой, именно там, где она каждый вечер пакует еду, потому что некоторым вещам не нужен мрамор, они живут в руках, которые продолжают отдавать. Если эта история тронула вас, если она напомнила вам, что доброта никогда не пропадает даром, даже когда никто не смотрит, тогда поделитесь ей. Пусть она эхом отзывается. И если вы когда-нибудь задавались вопросом, имел ли значение ваш тихий акт сочувствия, эта история и есть ваш ответ.